Так, друзья, блогер начинающий, но опытный в разных устранениях неполадок колхозными методами. Значит, что у меня получилось на этот раз? Значит, достала меня полка, тарахтит и поломанная была. И еще в придачу сломал, когда снимал, сломал вот этот пол, куда полочка, куда клипса вставляется. Ну все, дальше крепить никак. Что думать? И сломанная была. Прям проваленная туда, вот трещина. И, соответственно, с той стороны трещина. Вот трещина. Пришлось что-то думать. Что придумал? Взял досточку 25 миллиметров. С нее рейку вырезал 25 на 25. Ну и, соответственно, она сама сюда просится. Покрасил, зачистил, покрасил. Прикрутил с саморезами. Ну, саморезы тут еще старался, вот где на переломе карпет отодрал. Прикрутил, потом назад приклеил, чтобы незаметно было. Потом смотрю, оно уже за спинкой не видно, думаю. Ну, не стал заморачиваться. Прямо отсюда с шурупами поприкручивал. Единственное, вот здесь вот пришлось чуть-чуть грань ножичком срезать одну, потому что упирала, лежала на вот этом кронштейне, куда вставляется, фиксируется спинка. Ну, дальше надо было думать, как вот это устранить, потому что оно же не держится, прыгает. Ну, что сделал? Взял эту рейку, сейчас в багажник пойду. Взял эту рейку, значит, просверлил в ней вот так вот насквозь дырку. И, соответственно, затяжками раз. Вон там 2. И с той стороны 3. Все, стоит железно, никуда не шевелится. Ну, прыгал от стекла, начала прыгать от стекла. Здесь вот, сейчас вот здесь посередине есть такая полочка металлическая, ну такая вот шириной, куда ложится сама вот эта задняя полка. Вырезал со шланги, соответственно, ну сантиметра 3 такой кусок, ну разрезал типа. Одел туда, и теперь лежит на этой полочке сама полка, не полкой, а на резинке, на шланге этой разрезанной, типа втулки разрезной. Ну и чтобы не прыгало, смотрите, что сделал. Вот здесь вот просверлил дырки на 6. Вот, и соответственно, ну ладно, с той стороны тоже. И за динамики тоже затяжками раз, все, стоит мертво, грузить можно все что угодно. Никакого стука, никакого тарахтения. Все, пользуйтесь.